всех одессит. Одесса это город, где самая многонациональная область Украины и один из самых многонациональных городов на этом мире. Город с особой душой, с особым краем. Грузины и украинцы сейчас повязаны одной судьбой. Без успеха Украины не только не будет успеха Грузии, но Грузии вообще, Грузии будет экзистенциальная проблема, вообще существование будет проблема. И выстоит Одесса, выстоит Украина. Это четко для нас так. И я думаю, что Одесса выстоит. И значит Украина выстоит.